Очень вкусное, необычное сочетание для горячих бутербродов. То, что нам понадобится: кусок вареной колбасы, нарезать кубиком, помидор и перец также мы нарезаем кубиком и добавляем морковку по-корейски. Я еще добавила немного зеленого лука, пару столовых ложек майонеза, перемешиваем и выкладываем эту смесь на батон. Смесь не вязкая, поэтому выкладывать где-то будет тяжеловато. Сверху все посыпаю тертым сыром и всю эту красоту отправляю в духовку минут на 15. Батон немного подсушился. Начинка соединилась с батоном. Получились мега хрустящие, при этом сочная, очень вкусная бутерброд